Всем привет, друзья-боксерчики! Сегодня мы поговорим о перемещениях, о таком боксерском передвижении, как челнок. Что это такое, как его делать, какие основные ошибки и что нужно знать о челноке боксеру в целом. Поэтому смотрите, наслаждайтесь. Сегодня у нас передвижение в боксе, и одно из самых сложных передвижений в боксе – это челнок. Очень непросто это приходит у боксеров, это приходит с годами и приходит с специальным пониманием. Не всем, к сожалению, подходит челнок, потому что в современных реалиях это очень емко по времени, ставится очень долго, реально ставится до кровавых мозолей, реально это работа практически каждый день, это очень-очень серьезное передвижение. Но с чего оно начинается? Начинается все с простых передвижений. То есть, чтобы понять, что такое передвижение, первое, что определяется, это ваша стойка. Это то, как вы стоите. Потому что стойка – это база для вашего удара. Ваш удар – это расчет передвижения для ног. То есть, все настолько связано, что без одного вы не поймете следующего. Пока вы не научитесь стоять устойчиво, пока вы не поймете, что такое перенос веса тела, что такое баланс в теле, что такое, когда вы реально стоите в упоре, в ударе, можете надавить как вперед, так назад, так влево и вправо. То есть с точки зрения ударной техники. Теперь смотрите, как формируются шаги в боксе. Шаг боксерский может быть от полустопы до стопы. Начинается всегда, как говорят, чтобы научиться передвигаться, обратите внимание, как вы сами по жизни ходите. То есть привязывается все к этому. То есть в обычной вашей жизни шаг, равняется вашей стопе, 1,5 стопы разгоняется. Ноги при этом всегда находятся под вами. То есть ваша стойка уже сбалансирована сама по себе. То есть где вы можете наклоняться, отклоняться и так далее, и так далее. Можете с согнутыми ногами это делать, можете с выпрямленными ногами это делать, но вы всегда расхаживаетесь, как в обычной жизни. Как только вы понимаете, что такое упор, ноги у вас расходятся. Желательно их так расставить, чтобы они примерно распределяли вашу массу тела посередине. Потому что вы, когда ходите, вы же не ходите так, вес тела переваливаете. Боксерские передвижения шагами – это такая же скрытая часть, как и ударная часть. То есть, если вы бьете рукой невидимо, а ногами делаете какие-то такие движения волновые, или подсаживаетесь и выскакиваете, ваше движение будет читаться. Поэтому боксерский шаг, он такой же скрытый, как и движение руки. То есть, в челноке, наверное, самое первое, что прививается, это... то есть это такая раздергивающая манера, которая приводит вас к первой стратегии обмана. То есть именно челноком вы будете финтить и так далее, и так далее. Поэтому здесь очень много вещей зависит от шага. То есть ваш скачок – это сформированный уже шаг боксера. То есть ровно настолько, сколько вы планируете это сделать. Еще раз говорю, дистанция определяет. То есть сколько до соперника, столько вам и надо сделать шагов. И каких шагов. То есть вы не двигаетесь так, с переносом веса тела. Это глупо. То есть вы всегда, держа вес под собой, должны находиться. Все будет зависеть от боевой ситуации. Если вдруг на вас начнут давить, то вам предпочтительно чуть-чуть вес тела перенести вперед, чтобы здесь можно было отбиваться. И если вдруг на вас идет удар, чтобы у вас был на всякий случай этот момент маневра тела, чтобы вы могли еще и отклониться и ударить. Поэтому здесь ноги, как правило, могут у вас растягиваться. То есть чуть-чуть, когда вы назад ползете, заднюю ногу вы можете отводить. То есть это как мой тренер говорил, у белки хвост. Именно это и будет рулить, если вы двигаетесь назад. Если вы двигаетесь вперед, то рулит передняя нога. То есть вперед, назад, влево, вправо – это самые первые
учебные шаги, когда вы начинаете вперед-назад, влево-вправо расшагивать. Это же является вашим скачком. То есть вот эти же расстояния, точные, сформулированные. Очень важный момент, вот почему я стал напротив линии. То есть, я говорю, вот то, как учат, это первые основы биомеханики. Вот как должны стоять ваши ноги, чтобы правильные шаги делать. Если вы будете вытягиваться, сильно толкаться этой ногой, вы вынуждены все равно заднюю ногу переведете на эту линию. Потому что по-другому вы под толчок не попадете. Если вы сильно будете толкаться, задняя нога у вас все равно будет уходить на линию передней ноги. По-другому это сделать просто нельзя. Второй момент. Когда вы сильно отталкиваетесь, скажем так, в сторону куда-то, вы все равно будете преследовать вот этот пресловутый треугольник, который должен сохраняться у вас между ногами. То есть расстояние всех передвижений все равно должны приводить вас в правильное положение. Если у вас движение короткое, первое, то задняя нога делает ровно столько же, сколько и передняя, чтобы выйти, опять-таки же, на свою стойку удара. То есть что такое шаг? Подошел, грубо говоря, ударил, отошел. Теперь движение, чтобы скрыть. Все вот эти вот движения, да, еще раз, определяющий момент – это ваша стопа. Как она ставится, как правильно надо. Потому что, с одной стороны, когда вы пятку втыкаете, да, это как тормоз. Если вот внимательно посмотреть, да, то вы можете ее и на всю стопу ложить, можете и на носок ее ложить. Все будет зависеть от той формы, в которую вы попадете. Если вам нужен будет упор, вы будете пяткой втыкаться и уже останавливать движение, например, когда вы вот канатом придавили. Если у вас более гибкое передвижение, то вы будете на всю стопу переднюю часть ставить. Вот этот вот момент амортизации вот этой вот части, голеностопа, это самое главное. Для челнока это вообще, как гвоздь программы. Потому что нельзя сильно сгибать колени. То есть у вас просто бедра, помрут. Вы просто перегрузите и двигаться не сможете. Поэтому, чтобы снять вот это напряжение с ног, у вас работает колено как следствие выдвижения. То есть стабильная часть вот здесь идет. И вы работаете вот здесь. Потому что очень короткие движения в челноке, чтобы их правильно сформулировать, то есть вот эти вот движения шагов, надо научиться делать на носках. На голимых носках, то есть на передней части стопы. В реалиях боя там по-разному будет. Будет так, что вы и заднюю пятку будете втыкать, хотя это, противоречит всему. Но от движения пятки вы можете скручивать на носок. Поэтому то, что многие говорят, что это ошибка, да, с одной стороны, но эта ошибка может дать вам, момент инерции какой-то. Поэтому, то есть, здесь нельзя подходить однозначно, что вот так нельзя или так можно. Здесь надо подогнать все по под систему боя. Поэтому вот самая наилучшая система, которая известна, это как раз челнок, который вот подгоняется под боевую систему. Дистанции, расстояния, скорости и так далее, и так далее. И здесь вот что у вас первое работает. Если вы понимаете шаг, то ваше передвижение уже будет ровно на то расстояние, которое вам надо, до соперника. Надо больше, возьмете больше. Надо меньше, возьмете меньше. Итак, первое, что вы делаете, это разминаете очень хорошо вот эту вот систему голеностопа. Прям очень хорошо ее разогреваете. Теперь по поводу переноса веса тела. То есть во время передвижения ваш вес, еще раз говорю, находится под ногами. То есть он у вас не перелетает слева направо. И если перелетает, то это буквально, чуть-чуть в передвижении. И в ударе наоборот, то есть перелетает очень-очень быстро. Поэтому ногами вы можете подобрать и потом запускать уже машину своего удара. Еще раз, очень-очень хорошо. Прям промните, чтобы вы поняли, на чем вы будете передвигаться.
Как сформировать вот этот вот челночный шаг или челночные передвижения, скачок, потому что челнок очень хорошо и с шагами соединяется, очень хорошо он со всеми видами передвижения работает. Итак, фронтально, своя стойка, чужая стойка, чтобы все вот это вот ощутить, потому что скрыть движение надо вот именно в голеностопе. Вот это движение. Сейчас попробуйте просто распрыгать его. И постепенно меняя от своей в чужой стойке. Это самое первое, что вам надо понять. Теперь первое. Сделайте шаг вперед. Вот еще один момент. Как вы его делаете? С пятки на носок, либо с носка на пятку. Можно и так, и так. Можно и так, и так. Если, например, вы просто идете и идете с пятки, ничего страшного в этом нет. С носка, да, с носка правильней. Почему? Потому что появляется вот этот эффект пружины. Если вы на пятку обопретесь, ни о какой пружине вообще речи и не может идти. Потому что это уже все, это упор, это уже стабильность. Поэтому в некоторых случаях, когда вы делаете шаг на пятку, это уже означает, что у вас очень мощный удар. То есть вы уже наносите мощный удар как раз под подстановку уже пятки. Бывает так, что у вас пятка проваливается под движение, что тоже может использоваться под удар. Бывает, носочек выставляется, и давлением на пятку вы срабатываете в силу, то есть вытягиваясь в линию. Да-да-да, вот этот вот момент тоже очень важный. Говорю, все надо понять, все зачем. Теперь ваша задача пока все делать на носочках, мягко делать, чтобы включить вот эту вот пружину вашу. Шаг вперед, шаг назад, шаг вперед, шаг назад. Теперь смотрите, в боксе очень, это очень важно по поводу передвижения. То есть если вы будете вот так вот вкапывать ноги, ни о какой грации не может идти речи, ни о какой скорости тоже речи не может идти. Поэтому вы идете и формируете шаг, как бы подпрыгивая, как бы вот так вот немножко перескакивая вперед-назад. Так, чтобы это немножко даже так, как бы правильно сказать, немножко танцевально, что ли. Как вот такой у вас скачок, немножко, не совсем скачок, и шаг не совсем шаг, но какой-то подпрыжок такой делаете. Подгружаете, потому что просто так вас тоже прочтут. И ваше движение так потихонечку. Вперед-назад, теперь влево-вправо. Попробуйте походить, просто походить. Раз, раз, раз. Еще раз говорю, парни, не старайтесь сейчас переносить вес тела. Сейчас он вам не нужен, вы сейчас пока не бьете, вы ходите. Влево-вправо. Смотри на меня. Вот движение. Когда ты его делаешь на носочках, его, видишь, можно так подтанцовывая делать, видишь? Так можешь, так его делать. Можешь так. Как только пятка пошла в пол, все, это уже упор, это уже удар. Это уже остановка движения. Теперь смотрите. В боксе не все вперед и назад. В бою вы двигаетесь в разные стороны. То есть у вас один шаг может быть сюда, второй шаг может быть сюда, во фронтальное положение. Либо на разноименную ногу уже с ударом вы будете менять вообще позицию удара. Поэтому смотрите, вот, парни, чтобы тоже в этом не путаться, то есть где какая сторона, прогружаются ноги одинаково. Как это в реалиях происходит? Вот у вас фронтал, вот у вас чужая стойка. Вот у вас опять фронтал, вот у вас чужая стойка. Скажите, челнок во фронтале есть? По-любому есть. Еще раз говорю, то есть челнок это не вот это вот. Особенно еще вот так делают, любят делать. Одну ногу запускают, вторая на месте стоит. Тоже называется челнок. Но это не челнок. Челнок, еще раз говорю, он формирует, очень правильный скачок, который идет с ударом, молниеносным ударом. То есть вы настолько чувствуете соперника, что вас, это ускоряет, это взрывной момент, это такой, супер передвижение такое, которое было использовано
Ну, и вгружалось везде, оно вгружалось, прогружалось, ну, капитально. То есть приходишь на бокс, первое, что тебе дают, челнок. Пока ты не научишься вот эти вот ощущения. Челнок, еще один момент, правильное расслабление. То есть если вы будете напряжены в челноке, ну, вы очень быстро устанете. То есть вот мой тренер, да, вот когда вот готовил меня, да, не больше 30 секунд я делал вообще за раунд в ринге. Не больше 30 секунд. Все остальное я переходил уже там на другие какие-то вещи, там передвижение шагами там, и так далее, там масса других вариантов. Вплоть до того, что какая-то часть времени в раундах вообще стоя на месте. Вплоть до этого. Потому что, еще раз говорю, вы должны научиться экономить свои силы. Для этого у вас и есть вот эта система. Полностью опустите, сейчас расслабьте руки, чтобы вы полностью вот на этих прыжках расслабились. Полностью. Вот с чего начиналась советская тренировка. Ноги практически у вас прямые. Практически прямые. И полностью вот раскидывалось все тело, чтобы вы понимали, что челнок отчасти это взрыв, но и тут же расслабление. То есть если в челноке вы будете уставать, такой челнок, ну как бы так сказать, ничему хорошему не приведет. Поэтому на какой-то фазе вы реально как бы расслабляетесь, убираете с себя напряжение. В то же время как бы готовите заряд. Где-то раз-раз подпрыгнули, раз-раз ушли, раз-раз. Теперь смотрите, парни, если шаг у нас может быть с одной стороны вперед, с другой стороны, например, правой ногой в сторону. Также вы, например, делаете один шаг назад правой, вы эту ногу можете во фронтал перевести. То есть есть такие косые шаги, как, например, то есть я ногу вытянул сюда, эту сразу ставлю сюда. Если, например, я иду вперед, то этой ногой я могу передвижение, то есть увести в сторону, чтобы уже ну, со стороны начать, чтобы уже поменять вот эту вот диагональ, угол удара изменить. Поэтому сейчас, смотрите, парни, передвигайтесь во все стороны. Во все стороны. То есть как бы вот эти определения ваших направлений, во все стороны промните ноги. Просто поймите, как это надо сделать. Во все стороны прошагайте. Теперь по этим всем сторонам, по которым вы прошагали, попробуйте пропрыгать, просто пропрыгать. Вперед-назад, по косой, ноги поменял, фронтально прыгнул. Теперь полукругом попробуйте раскрутить ноги. Ноги под собой. Теперь смотрите, вперед-вперед, просто вперед-вперед, назад-назад. Смотрите, ваш шаг сейчас, давайте сделаем так. Вот чем хорош челнок, да, помните, я сказал, да, вот это вот дистанция, расстояние. То есть вы можете как бы вытягиваться, делать большие длинные скачки, а можете вот такими маленькими пользоваться. И вот здесь вот и есть скрытый вот этот вот момент, где вы как можете играть. Ноги, вот смотрите, у меня практически прямые, чуть-чуть только колено подгибается, чтобы погасить вот этот вот импульс. Поэтому вот вы и начинаете, вот здесь вы начинаете играть. Раз сюда, надо раз шагом подобрали, раз опять сюда, в сторону, в сторону, в сторону, фронтально. Раз подгрузили, в эти направления пошли. Раз сюда ушли, сюда ушли. Видно, да, то есть ничего у меня нигде здесь не ездит. И если мне надо к сопернику подпрыгнуть, я могу делать это очень красиво в несколько этапов. То есть подпрыгиваю сюда, скажем, на 10 сантиметров, а назад отпрыгиваю на 3 сантиметра. Потом опять вперед, чуть-чуть назад. Вперед, чуть-чуть назад. То есть таким образом загоняю соперника, прижимаю его. Раз, сразу развернулся, ушел. Сделал финт. Поняли задачу? Потихонечку прыгаем по направлению ваших шагов, которые вы прошагали. Мелким-мелким таким скачком. Все на носочках. Парни, ноги старайтесь
синхронно держать. Стоп. Вот смотрите, еще один момент. Есть такой момент с ноги на ногу, да? Вот когда особенно, например, шаг формируешь, у тебя вот с ноги на ногу ты идешь. С ноги на ногу ты валишь. Раз грузишь, раз отходишь, грузишь. Вот смотрите, что делает скачок. Скачок – вот это импульс удара. То есть, когда вы начинаете подходить к сопернику, аккуратно, аккуратно, мелкими-мелкими шагами, раз удлинились, вот в этот момент. И в чем взрывной принцип скачка? То, что он всеми мышцами однозначно, одновременно делается. То есть вы как раз под этот вот свой маленький такой скачок и подбираете удар. Раз, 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 раз. И ушли. Итак, парни, важный момент. Не старайтесь ноги разрывать во время челнока. Вот эти вот все движения, да, там как делают, там, ну, это только для того, чтобы ноги промять. Это не челнок. Челнок – это фактически прием ногами, чтобы скрытно где-то дернуть, раздернуть, где-то подскочить. Он не бывает за одну тренировку, не бывает даже за 2 тренировки. Годами все формируется. Еще раз. Вы понимаете, что такое стойка? Вы понимаете, что такое шаг? Вы понимаете, что такое скачок? И только потом вы понимаете, что такое челнок. Само по себе передвижение очень емкое. Очень много часов уходит на него. Ну, на постановку. Просто чтобы понять, чтобы где-то колени у тебя сильно не уходили. И если колени ходят, то где-то они могут и внутрь ходить. Ты можешь расслабленно переваливаться, уходить. И самый главный момент в челноке – это дыхание. Потому что, как правило, все ваши скачки должны опираться на какую-то одну систему вдоха и выдоха. И, как правило, если вы идете вперед, и вам нужен удар, то вы формируете движение ударное на выдохе. И под эту частоту прыжков своих, ну, челночных прыжков, вы начинаете дышать. Вот сейчас просто послушайте свое дыхание. Потихонечку, потихонечку вгрузите это. Сильно не надо там как бы скакать. Еще раз говорю, вы на пальцах ног это просто поделайте. И подышите. Сильно колени не сгибайте, парни. Это будет являться ошибкой, потому что если колено будет сильно сгибаться, ну вы бедра перегрузите. Полностью расслабьте и попробуйте под свой выдох движение рукой сделать. Спокойно, спокойно. Расслабьтесь. И на каждый 4-й попробуйте взорвать свое движение. Раз! Как импульс. Раз! Резко. И столько, сколько вам надо вот подскочить, вы подскочите и тут же отскакиваете. Амплитуда вашего скачка очень маленькая. Ну, как маленькая? Нормальная, столько, сколько вам надо. Потому что если вы будете по большой амплитуде это делать, у вас ноги будут расходиться, совсем другой упор будет. И совсем другая задача будет. Меняйте стойку. Дышите, дышите, парни. Ощутите свое дыхание. Поэтому на первых порах все это очень медленно делается, чтобы вы понимали, зачем это. Пробуем теперь боковой такой челночок. Если мальчишки, ну кто уже поопытнее, вы уже постепенно можете переходить в такой полукруговой челнок. То есть не вперед, там, не вправо, не влево, а так немножко подкруживая. Рисунки у челнока очень, говорю, разнообразные. Еще раз говорю, сочетание с шагами, скачками, передвижения очень красивые, очень сложные. С точки зрения расчета, расстояния, дистанции и так далее, и так далее. Тоже важный момент.
по поводу передвижения. То есть передвижение в боксе – это самое главное. Потому что именно передвижения задают как общий режим, ритм, да, задают удары, скорость ударов. Это все ноги. Недаром говорят, что боксеры бьют ногами. Потому что если вы рукой научились быстро бить, то вы также должны и ногами быстро подходить. И если рукой это идет невидимо, так и ногой это вы должны движение делать невидимо. Поэтому вот эту вот часть, когда вы обрезаете, да, когда вы втыкаете уже ногу, вы можете ее, ну, как это сказать, точнее, надо ее настолько прочувствовать, что уже возможно ее применять вот именно в тех ситуациях, в которых они нужны. Еще раз говорю, у вас будет 1000 ситуаций, где это будет видоизменяться, и где вы будете уходить от общей формы. Там, например, вот в передвижениях, да, если с точки зрения там классики вы держитесь строго установленных позиций, то в бою вот эти вот смещения, это, возможно, часть, ну, как бы иллюзорной картинки, которую, ну, ваш соперник будет воспринимать вот именно так, как вы хотите. И меняя вот этот вот рисунок резко, внезапно, то есть от неправильного к правильному, и наоборот, то есть где-то скрываете, ну, вот эти вот моменты, понимаете, это уже стратегия. Поэтому к первому обману и привязываются ноги. Вот что такое челнок. Потому что рукой как бы обмануть, ну, это да. Телом обмануть, да, типа ты в уклон там делаешь и уже из-под этого положения наносишь удар. Но самое эффективное и самое трудное – это сделать финт на ногах. Без челнока это крайне сложно сделать. Поэтому если вы начинаете в бою просто шагами все мерить, знайте, что ваши шаги должны быть тоже такие же скрытные. Поэтому не только вперед-назад, там влево-вправо, а по-всякому вы можете менять резко направление. И все это надо, ну, как бы вкупе знать с ударом. Поэтому к челноку подходят очень-очень точно. То есть, еще раз говорю, пока вы не поймете стойку, пока вы не поймете, как работает у вас стопа, где вы можете скрывать движение, где вы можете обрубать это движение, как вы можете наскакивать, отскакивать, это очень много факторов. То есть однозначно сказать, что челнок, вот только вот это, нет. Это очень много материала, поэтому постепенно, чтобы вгрузить его, еще раз говорю, начинайте все с шагов, все заново, все заново. Посмотрите перед зеркалом, как это, ну, выглядит, как вы выглядите перед зеркалом. То есть от зрительного уже нерва прокачиваете. И каждое ваше передвижение – это точный расчет, это точная дистанция. Я никогда не буду челночить вот здесь, на такой дистанции, но это глупо. Я просто остановлюсь и буду отдыхать. И как только он движение на меня сделает, я тут же вспомню про челнок. Но могу сделать его с подшагом. Раз. Правильно? Поэтому оно и вгружается постепенно. Нету однозначного такого прям стандарта, что вот, парни, делайте только так. Тут много факторов. И челнок выставляется тренером под индивидуальную способность, потому что не всем, еще раз говорю, это подойдет. Ввиду там, ну, каких-то особенностей. Поэтому осторожней, очень-очень вдумчиво относитесь к этому материалу. Но в остальном прорвемся. Как видите, парни, постановка челнока занимает очень много времени, очень много, ну, ресурсов, мышечных и умственных ресурсов. Поэтому не все так просто однозначно. И я просто еще раз повторю, что челнок – это венец передвижения в боксе. Ну, как основополагающий для маневров и атак. Если вы знаете и владеете челноком, ну, безусловно, ваши шансы, ну, повышаются на победу. Но все делается постепенно. Не старайтесь сразу овладеть этим, тем более то, что здесь четко надо понять, что из чего вытекает, чтобы, ну, ваши движения уже были более рациональные, более взвешенные. И одна из задач челнока – это убрать лишнее. Не чтобы у вас появилось что-то как бы лишнее, а наоборот убрать, отсечь ненужное, чтобы все ваши передвижения, ну, свелись к одним точным движениям, которые обязательно приведут вас к победе.
Поэтому старайтесь, парни, ну и пользуйтесь на здоровье.